Вот что делать, если у вас скрипит подвеска. Заезжаем на эстакаду, ставим на ручник, берем один из 3 шприцов, мазуту, вставляем внутрь шприца, находим и достаем вот эту пимпочку и накачиваем мазуту. О, пошло. Вот здесь. Теперь с этой стороны. Опа. Во, уже пошло? Пимпочка на кардане. Давай. Вот, да, вот с той стороны. Вытираем руки, снимаем ручник, съезжаем с эстакады и проверяем. О, да.